Иван Бардин. Валера и голуби. Посмотрю с утра в окошко снова. Дворик наш мне с каждым днем родней. Мне до мелочей здесь все знакомо. А Валера кормит голубей. Осенью, зимой, весной и летом мы живем все в суматохе дней. Мир мечтаем изменить при этом, а Валера кормит голубей. Кто-то, зубы сжав, за правду бьется, кто-то полон мыслей и идей, кто-то в депутаты думы рвется, а Валера кормит голубей. Для одних всего главней карьера, для других семья всего важней. Никого не учит жить Валера, просто утром кормит голубей. Вот опять он с позаранку вышел, голубей кормить разрешено, и они к нему слетают с крыши и клюют с поклонами пшено. Для чего ему все это надо? Я не понимаю, хоть убей. Для него, как высшая награда, покормить любимых голубей. Не иссякнет доброта на свете, будет мир наш чище и светлей. Не напрасно солнце в небе светит, а Валера кормит голубей.